Здравствуйте, дорогие друзья! Я Босе Аделаджа и буду делать сейчас обзор книги «Разумение Бога». Автор Сандей Аделаджа. Этот обзор входит в флешмоб, приуроченный к 50-летию автора. Я хочу сообщить вам, что эта книга была написана в 2005 году. Мы сейчас находимся в 2017 году. Это получается 12 лет назад. И в этой книге есть 9 глав с такими названиями: «Возлюбите Бога и познайте Его», «Разумение управляет жизнью», «Разумение Божьей любви и благоволения», «Разумение благословения», «Разумение христианской жизни», «Разумение ценностей друг друга», «Жизнь построена на камне», «У человека нет ограничений в жизни, кроме ограничения в разуме». И последняя глава: «Не покидайте дома хлеба своего». И сейчас мы подробнее, кратко, но подробнее рассмотрим первую главу. «Возлюбите Бога и познайте Его». Если вы верующие, вы будете знать, что основной заповеди Бога – это чтобы мы возлюбили Его. Заповеди любви – это первое требование Бога к любому человеку, особенно к тем христианам, которые соблюдают слова Его и которые стараются максимально жить по Его заповеди. Но в этой главе вы узнаете, что в любви Божией, когда мы будем возлюбить Бога, мы также будем познавать Его. Поэтому цель любви Бога, цель того, чтобы мы возлюбили Бога, это чтобы мы познали Его. И в этом познании будет приходить разумение в нашей жизни, и это разумение будет менять нашу жизнь. И как оно будет менять нашу жизнь? Оно просто ближе познакомит нас с Иисусом, и мы сможем подражать Его. И это всегда цель Бога, чтобы мы продолжали Его, и чтобы люди могли видеть Его в нас. Вторая глава: «Разумение управляет жизнью». Человек будет поступать по тому, как он понимает. И в этой книге мы узнаем, что есть разница между знанием и разумением. То есть знания очень много информации, кто-то что-то знает. Но разумение – это то, что мы пережили, это то, что стало ценностью для нас, и это то, что управляет нашей жизнью. И наши знания, они должны пойти дальше и стать разумением в нашей жизни. И чтобы разуметь, надо внимать. Вот. Именно человека, который внимает, впоследствии он может разуметь то, что Бог говорит. И разумение – это то, что сберегает нашу жизнь. Через разумение мы можем обновлять наши ума, мы можем обновлять наш разум, который нужно для постоянно работы над собой, чтобы мы стали образом, который Бог хочет, чтобы мы стали. И невозможно разуметь Бога, невозможно иметь разумение без Слова Божьего. Это вообще основание. И чем больше будем читать Слово, чем больше будем разумлять, размышлять над Словом, тем больше разумение придет в нашей жизни. И именно такое разумение будет управлять нашей жизнью. Разумение могущественно. Это то, что управляет нашей жизнью. 3 глава – разумение Божьей милости и благоволения. Ой, Господи!
как велика Божья милость. Я не думаю, что я могу его описать, я не думаю, что вы можете его описать. Оно без конца. Божье благоволение, оно без конца. И дал Господь милость народу своему в глазах египтян. Когда есть благоволение Божие, когда есть Божья милость это незаслуженное благословение от Бога. Мы не можем его заработать. И когда это есть жизнь человека просто превращает в сверхъестественной жизни. И также в этой книге говорится, в этой главе говорится о Божьем благоволении, когда просто получается то, что обычно у других не получается. Или когда у вас будет получаться легко то, что у других трудно получается. И в этой книге также напоминается, что есть две грани Божьего благоволения. Когда Бог благоволит человеку, с одной стороны все идет хорошо, но с другой стороны Он притягивает гонения, Он притягивает проблемы. На самом деле вторая грань, которая якобы негативна, это тоже все содействует ко благу, потому что в конце концов вот эта вторая грань, она тоже поведет человека к величию. Это как в истории Иосифа. Да, Бог благоволит к него, Бог послал его в Египет, он сразу попал в хороший дом Потифора, потом началась второй грань Божьего благоволения, ложь на него, вот эта турма. А для чего? Это для следующего уровня благоволения. В конце концов, он стал примером министром в Египте. Поэтому, когда якобы темные грани Божьего благоволения проявляются в вашей жизни, всегда знайте, что это к чему-то большому. И Иисус преуспевал в премудрости и в возрасте, и в любви у Бога и у человека. Вот так превратить вашу жизнь, когда вы находитесь в фазе Божьего милости и благоволения. И это надо разуметь. Потому что если мы не разумеем, мы не будем ценить эту милость, мы не будем ценить это благоволение. Также есть разумение благословения Божия. И в этой главе говорится, что, во-первых, надо готовиться к благоволению, благословению, и надо знать, что Бог благословляет нас для причины. Есть причины. Это для того, чтобы мы могли стать благословением для другого человека. Мы как люди, много не надо. Как говорится, немного надо для счастья. Но Бог дает нам больше для того, чтобы мы могли покрывать нужды других людей и быть в состоянии помочь им. Разумение христианской жизни. Суть христианской жизни – это связь с Богом. Это находиться 24 часа в сутки, 7 дней в неделю в непрерывном роман с Богом, непрерывном общении с Богом. Это суть христианской жизни. Это не религия, это не свод правила, что можно делать, что нельзя делать. Основное разумение христианской жизни, которое Бог нам подарил, это чтобы мы постоянно быть в общении с Богом. Я и Отец одно. И здоровье и счастье находятся в разумении. И когда мы понимаем суть христианской жизни, поймем ценности Божьи и будем жить для Божьей ценности. Мы не будем жить по закону. И жизнь Иисуса Христа станет образом нашей жизни, и мы всеми фибрами будем стремиться уподобиться Христу во всем. 6 глава – разумение ценностей друг друга. Тут речь идет об единстве и о том, чтобы мы поставили другого выше себе, понимая, что один опор не воин, и эта жизнь, это мы, это не я или это ты, это мы вместе. И человек, который разумеет Бога, будет разуметь роль друг друга. И благодарность, почтение, помощь, это будет ценности в жизни такого человека. 7 глава «Жизнь построена на камне». Тут напоминается притча, которую Иисус говорит, что есть 2 дома, есть 2 человека. Один построит дом на камне, другой построит дом на песке. И
дома вроде ничего, красиво выглядят. Но когда пришли буря, когда пришли дождь, когда пришли шторм, именно дом, который построен на камне, вот, устоял. А камни — это заповеди Божьи, это ценности Божьи. И мы должны работать, чтобы наш дом, наше общение, вообще то, как мы живем, чтобы оно было на камне, чтобы оно было на Слово Божие, чтобы было качество, чтобы мы не жили перед людьми, а чтобы мы жили перед Богом. Тогда, что бы ни случилось, какой бы удар, и с какой бы стороны этот удар бы ни пришел, мы устоим. Суд, разумение Бога, разумение жизни, построено на камне, это для того, чтобы мы устояли в злой день. 8 глава. У человека нет ограничений в жизни, кроме ограничений ума. Да и аминь. Это правда. Если вы измените здесь, все изменится внаружи. Поэтому Библия говорит, что нам надо обновлять ума. Потому что иногда ситуация выглядит плачевно снаружи, и извне какое-то давление на нас. Но не ограничивайте в себе в разуме, тогда вы уразумейте Бога, и вы сможете высвободить силу Божию в себе. И последняя глава: не покидайте дом хлеба своего. Знаете, некоторые люди в последнее время недооценят церковь, недооценят собрание святых. Но есть место, где Бог поставил память Его имени. И есть церковь также, это как дом хлеба. Есть некоторые вещи, которые только в церкви мы можем их получать. Поэтому, когда Бог поднимает вас, не оставляйте, не покидайте источник. Кем бы вы ни стали, как бы Бог не поднимает вас, потому что если вы оставите дома хлеба, вы потеряете все преимущества. Это значит, что вы не разумеете Бога до конца. Но как же можно оставить дом хлеба и пойти в голод? Понимайте Бога, уразумейте Его. И спасибо пастору Сандею за эту книгу, за разумение Бога. Поздравляем его с днем рождения и желаем его больше и больше разумения Бога. И от Центральной Церкви мы почитаем, благодарим, благословляем.